Ее женское начало, натура ее, это глупость, которая никогда не уйдет. Конечно, эмоциональные все поступки, за которые потом она и отвечает, и несет ответ. Она хороший человек-то. И обычная женщина со своими какими-то... И в этом спектакле мы же не знаем всю ее жизнь. А в этой истории женское начало взяло верх. И она стала вести и делать какие-то глупости. Но она такой надломленный в свое время был человек. А жизнь нужна дальше. Это вы знаете, когда есть такие люди, которые, когда смешно, они не смеются, они просто говорят смешно. Вот она из тех людей. Не потому, что он плохой или хороший человек, она просто очень в свое время закрылась и очень глубоко. Есть единственный человек, и это не Звездич, а именно Арбенин, который может это достать. И появившийся молодой человек, все это как-то раз сошлось. Не случайность. Я ожидала, что будет тяжело и сложно в плане, надо привыкать. У нас есть даже отдельное время отведено примеркам и привыканию к костюму. Ну, то есть прям несколько дней нам давали на то, чтобы мы привыкли к этим юбкам, к этим маскам, которые... Сколько они весят? 2,5? 2, 1,5, у кого-то по-разному. Но вот я в прошлый спектакль снесла себе вот шею. Сейчас восстанавливаю. Ну вот в последний раз я неправильно ее надела, так, что без подробностей. И у меня глаза маски поднялись на лоб. И я пару минут, наверное, минуту я танцевала без глаз. То есть я просто сказала партнеру, я не вижу, и мы вели друг друга, я вслепую шла. Там не слышно почти. Я кричала, да. Я кричала грубо, но точно, чтобы он услышал. Но мы репетировали 3 месяца, и это же не просто было изучение связок, это же были тренинги. Это обязательная история у Сергея Юрьевича. Землянский так и начинает свои проекты, только когда он полностью всех познакомит. Не в смысле «Здравствуйте, Зоя, Петя, Вася, Сережа», а познакомит телами, потом, глазами, всем чем угодно, слухом, закрытыми глазами. Главное, без слов. Слова же лгут, тела нет.